Важно, что мы добрались-таки до вершины чайника. Несмотря на все проблемы с транспортировкой нас с одной личной клетки до другую. Вот. И мы здесь можем насладиться замечательным видом постапокалиптического Смоленска. Здесь все еще покрыто снегом, и этот снег, он прячет все недостатки и всю ту грубость, которую на самом деле Смоленск скрывает. Все гораздо красивее сейчас зимой, потому что снежок, он прикрывает все помоечки, все разрушенные здания, всех бомжей, и вообще все он прикрывает, поэтому сейчас красивее смотреть на Смоленск, нежели весной или летом. Так что нам сейчас повезло, то что мы сейчас именно... Он не такой серый, он скорее белый, да? Сейчас, да, он белый. Уже март, но и с одной стороны сейчас уже должно быть тепло. Вот у нас солнышко. Мы на самом деле в тени сейчас находимся, но все равно солнышко есть, еще светло, но при этом еще лежит везде снег. Да. То есть два плюса сразу в одном. И тепло, и снег, который скрывает всю хуйню. Так что сейчас Смоленск выглядит очень прекрасно и замечательно. Да. То есть чайник, на самом деле, он был жилым домом, да? Да. Это был как жилой дом. Здесь была крышка. Вот, все было круто. Жили люди в нем, но что-то с ним случилось. Вот на самом деле я не настолько осведомлен в истории Смоленска, поэтому я не очень знаю, что случилось с этим местом, что случилось с этим чайником. Его чайником все называют. Почему чайник, не знаю. Короче, с этим местом не знаю, что случилось, но почему-то оно стало заброшенным. И сюда уже очень редко кто ходит. И тем более здесь никто не живет. А здесь вот была крышка. Но на самом деле, такое, я люблю романтику и постиндустриальную всякую романтику. И здесь тут круто. Я извиняюсь за то, что у нас кончилась зарядка на нашей супер крутой видеокамере, поэтому сейчас мы снимаем на мобильный телефон. Да, и ты выглядишь как тень. Вот, значит, главное, чтобы меня было слышно. Да. Вот, значит, я залез, я покорил эту вершину, я нахожусь на самой практически высокой точке чайника этого здания. Нет, не практически, а не на самой высокой. Because высокая это вон там. Я же сказал практически. Вот, и... Во, вот так отлично тебя видно. Сейчас меня мои замшевые ботинки, которые пострадали при залезании на это здание, вот, оно все-таки удалось, так сказать, красиво. Здесь, вот ты стоишь в тени, а здесь солнце, здесь солнце, красиво, здесь еще выше, еще больше. И Смоленск, и здорово, здорово здесь опять. Я бы на самом деле просил тебя ко мне присоединиться, боюсь, Сможешь. Я вижу красный огонечек. Это значит, что мы наконец-таки начали наше вещание опять. Вот, оператор поднялся ко мне на одну и ту же величину, высоту, где я был. И значит, мы находимся практически на самой высокой точке чайника. Вот. Очень сложно представить, что же изначально по плану конструктора было задумано. Ну как, наверное, это был чердак. Да? Чердачок. Зачем квартирному дому? Вот, мы находимся на одной из самых высоких точек, не знаю, Смоленска, что сказать, но в центре Смоленска. Вот, это чайник рядом со СмолГУ, университетом нашим любимым. Любимым? Любимым, конечно. Нет, это наш конкурент, я думаю. Не важно. Вот, и репортаж чайника о том, какой он разрушенный и какой он был здоровский. В принципе, можно залезть выше, но выше сложнее залезть. Because... Я вспоминаю сразу детство свое, когда мы лазили по всяким стройкам, прыгали с крыши на крышу, когда мы снимались всякой такой херней. Вот сразу 12 лет моих, очень похоже, но прикольно.
На очень, ну, то есть высоко мы находимся. У нас восхождение прямо было на практически Эверест города Смоленска. Так, идем дальше. Знаете, что с человеком может случиться, если он упадет вот туда? Помимо того, что он может зацепиться своими конечностями за все эти бетонные конструкции. Я думаю, все самое страшное ждет его в самом низу. В самом низу, да. Вот он будет переломан, перековеркан. Ну, видимо, к низу долетит фарш. К низу может долететь только часть человека. На самом деле, если у вас есть проблемы с девушкой и жизнью, и вообще вам хочется ее закончить, самое место закончить ее именно здесь, на Чайнике, город Смоленска. Высоко, красиво, единственно внизу помойка, много стекла, так что Вас не найдут. так что вас не найдут, или выжить у вас шансов минимум. Вот. Заметьте, банка пива, Балтика семерка. Кто-то здесь ее распивал последний раз. Очень опасно. Оператор ходит вокруг этих всех ям и не замечая их просто. Ну, короче, последний раз, когда я здесь был, а с той стороны вот этой стены есть признание в любви. То есть, видимо, девушка, которая призналась в любви, живет в этой общаге СмолГУ. И ей признались в любви прямо на чайнике. Прямо на чайнике, прямо напротив ее окна. Что может быть еще более романтично, чем подняться на эту вершину, признаться в любви. И слезть. И, может быть, даже и не слезть. Это романтика. Ради любви умирать, кстати, еще более романтично, чем ради любви жить.